Здравствуйте, с вами Анна и мой канал Фишки-Солишки. Сегодня у меня смешанный ролик. Я расскажу вам о новостях AliExpress, что изменилось на момент мая 2021 года. А также мы с вами разберем те вопросы, которые наиболее часто вы мне задаете в комментариях. Мастодонтам AliExpress некоторые вопросы могут показаться элементарными, но не забывайте, что среди нас есть новички, для которых это темный лес. Но думаю, что и для опытных пользователей ролик будет полезным, ведь нельзя же все знать. Ну что же, начинаем. Я уже неоднократно рассказывала про приложение AliRadar, но к нам присоединяются новые зрители, поэтому расскажу еще раз, чем мне нравится это приложение. Здесь я могу узнать всю интересующую меня информацию о товаре и продавце. Например, почитать отзывы о товаре, посмотреть рейтинг продавца, что немаловажно. Обращаю ваше внимание, смотрите, сколько продавец на площадке. Бывает так, что он просто очень мало, менее года, но остальные показатели у него хорошие. Посмотреть динамику цены. Пожалуй, это один из ключевых моментов. Здесь можно посмотреть за разные периоды. Это важно, если, например, товар сезонный, как зимняя обувь или летняя одежда, или, например, гирлянды на Новый год. Можно посмотреть, как себя ведет продавец в другие сезоны. Может быть, у него действительно можно купить летом дешевле, например, зимние товары. Ну а если нас не устроил товар или продавец, то мы можем нажать вот сюда «Похожие» и найти похожие или такие же товары, может быть дешевле или с лучшим рейтингом продавца. В приложении также есть удобное меню. Нажимаем вот сюда и смотрим. Есть избранные, это то, что вы добавили в избранное, когда смотрели с помощью AliRadar. Дальше вы можете посмотреть историю. Это те товары, которые вы в принципе просматривали с помощью этого приложения. Очень удобно. Бывает так, что посмотрел и никуда не положил, и уже забыл, где видел. Всегда можно зайти и посмотреть, где же этот товар находится. Я этим частенько пользуюсь. Поиск товаров. Приложения перекликаются между собой. Это очень удобно, и можно что-то найти на AliExpress, что вас интересует. Также появились горящие товары. Здесь предложения от продавцов, которые снизили цену на свой товар. Здесь все сверху разделено по категориям. Это тоже очень удобно. Можно посмотреть сразу и рейтинг, и цену, и все остальное. Ну и, конечно же, как у любого приложения, есть настройки. Здесь вы можете настроить валюту. Войти, кстати, можно сюда через ВКонтакте, то есть не регистрируясь заново. Уведомления есть, приложение вам отправит, если цена вдруг изменится. Но нажав на кнопку AliExpress, вы попадаете на главную страницу. А вот если вы рассматриваете товар и хотите посмотреть его, то со страницы товара нажимаете «Открыть AliExpress» и попадаете уже четко на страницу. Очень удобно, дрейфуешь туда-сюда, знаешь всю информацию. Как же в него попасть? Скачивайте приложение, ссылочку я вам оставлю внизу под видео, как всегда. И заходите на страницу интересующего вас товара. Вот здесь вы видите вот эту стрелочку, в данном случае она с купоном. Нажимаете кнопку «Больше», и здесь уже у вас автоматически появляется «Открыть AliRadar». Все, и вы попадаете на страницу этого товара, и здесь уже можете посмотреть, что к чему. В общем, очень удобно и информативно. Всем советую. Новости. Исчезли спецкупоны. Да, их больше нету. Не знаю, предвидятся они или нет, но никаких предпосылок пока я не вижу. Остались только купоны продавца, вот эти оранжевые, и купоны AliExpress красного цвета. Пропал обмен монет на купоны. Да, он все-таки пропал. На распродажу последнюю нам включили его. Был он рядом с вот этим значком задания. Ну а потом после распродажи исчез. Что же осталось? Обмен монет на товары за цент. Я эту тему уже говорила, для себя закрыла, но вы продолжаете писать мне комментарии, как вы выиграли, а тут в страну даже не доставляется или вовсе не отправляют. Ребят, ничем не могу помочь, я больше в эти игры не играю, ну и вам не советую. Хотите, конечно, пробуйте. Многие также мне писали про специальные приложения, которые позволяют выигрывать эти за цент.
не хочу, просто не хочу тратить на это свое время. Ну а вот здесь ниже раньше был обмен монет на купоны продавца. Магазины предоставляли достаточно выгодные купоны на свои товары. Увы, теперь этого уже тоже нет. Раздел «Скидка за монеты». Здесь вы можете приобрести товар дешевле, доплатив за него монетами. Но, по моим наблюдениям, любой товар, который бы я ни смотрела, в принципе, также стоит и без вот этой доплаты. Поэтому здесь мы с вами получаем бульон из-под яиц, и монеты не стоит тратить. Ну а на что же тогда тратить эти монеты, спросите вы? Законный вопрос. На AliExpress есть куча игр, которые можно поиграть за эти монеты. Например, мы с вами играли в «Волшебном саду», ну вот здесь сейчас новая лотерея, и вуаля, мы с вами играем на монеты, чтобы получить монеты. Также, например, «Угадай карту». Обратите внимание, раньше здесь были купоны, ну а сейчас только монеты. Так же, как мы с вами играем и в «Настреляй скидки». То есть здесь мы тоже могли какие-то купончики себе урвать раньше, но теперь тоже только монеты. Ну и спрашивается, зачем нам тратить монеты, чтобы получить монеты, которые неизвестно, как можно потратить и применить. Кстати, сундук с монетами, куда мы заходим каждый день и получаем по 16 штук, на месте находится он в кошельке, вот здесь. Но, обращаю внимание моих европейских подписчиков, очень много мне писали, что у вас нету. Да, приложение в разных странах отличается, и, возможно, у вас просто нет. Получается, что единственное достойное применение монеты мы можем найти только вот в таких товарах, где можно действительно часть оплатить монетами. Вот, например, эти товары есть специально для вас. Действительно, можно 2%, 10 даже попадается процентов, вот как здесь, например, или 5% оплатить монетами. Все, другого, более лучшего применения я не нашла. Только для этого нужно иметь какое-то количество монет в запасе. Я уже на автомате захожу в этот сундук, беру монеты. Как видите, у меня их уже почти 15 тысяч, а потратить их некуда. Если мне понравился какой-то товар, то, конечно же, это не станет ключевым моментом, можно там часть монетами оплатить или нет. Ну, получилось и хорошо, а нет, так и бог с ним. В общем, мне кажется, что AliExpress нужно полностью пересмотреть концепцию этих монет или убрать их вовсе, потому что, толку от них совершенно никакого нет. Едем дальше, и новости о доставке. Покажу вам на примере вот таких эластичных шнурков. Они будут у меня в обзоре, все вам покажу, что за шнурки. Ну а заодно я отвечу на вопрос, как добавить в корзину несколько товаров, например, разного цвета. С этим тоже у новичков возникают сложности. Ну вот смотрите, вы выбрали шнурки, выбрали страну отправки и ставим «Добавить в корзину». Дальше вы снова возвращаетесь сюда же, выбираете шнурки другого цвета и также кладете их в корзину. Ну и по аналогии столько, сколько вам нужно. Ну а теперь о новостях доставки. Мы переходим в корзину, и на примере этих шнурков я вам покажу, что может быть. У продавца, вы видели, стояла бесплатная доставка. Я добавляю по паре каждого цвета в своей корзине. Ставлю общую стоимость. И мы с вами получаем 529 рублей 99 копеек. Жмем кнопку «Оплатить». Это еще не оплата, можете это сделать запросто. И смотрим, да, действительно бесплатная доставка, и вроде все нормально. Но вот теперь я добавлю еще по одной паре каждого, то есть будет по 3 разного цвета. Цена даже здесь меняется у продавца, и даже есть у него купон. И вот мы видим стоимость 778 рублей 75 копеек. Снова жмем кнопку «Оплатить», и вот здесь уже нас ждет сюрприз. Обратите внимание, что нет уже надписи «Бесплатная доставка». Мы с вами опускаемся вниз, и вуаля, 63 рубля, будьте любезны. В общем, доставка может поменяться даже на этапе оплаты, поэтому будьте, пожалуйста, внимательны.
Я, кстати, покупая эти шнурки, чуть не нарвалась на доставку аж в 400 рублей. Хочу также вам напомнить про маленький лайфхак. Вот стрелочка около цены маленькая, видите? Нажимаете ее, и здесь вы можете посмотреть стоимость. Здесь же отражаются купоны, скидки за монеты и так далее. Очень удобно. Также хочу обратить ваше внимание на способы доставки. У некоторых товаров есть вот такая доставка, это просто по почте, как обычно, а есть пункт выдачи. Это ближайший магазин или какой-то пункт у нас предлагает пятерочку. По умолчанию обычно ставится доставка по почте, но недавно мне пришел товар на пункт выдачи, я очень удивилась, мне неудобно, почта ближе. Ну а более подробно о доставке, способах и отслеживании посылок вы можете посмотреть в моем ролике, появится сейчас подсказочка. Также были вопросы по возврату товара. Например, вам пришел не тот размер или товар не соответствует описанию. Вы можете открыть спор и вернуть часть денег, товар-то все-таки к вам пришел, или отправить товар обратно продавцу. Но у некоторых продавцов стоит пометочка «бесплатный возврат», значит, вы можете сделать это за счет продавца. Во всех остальных случаях вы оплачиваете этот возврат самостоятельно. Я хотела вам для примера найти такие товары с бесплатным возвратом, но почему-то не нашла. А нашла вот такую информацию. Здесь как раз тоже все про это написано. Так что будьте тоже внимательны при покупке и смотрите, конечно, размерные сетки. Об этом ролик тоже есть у меня на канале. Также хочу напомнить вам, что деньги, которые вы заплатили за товар, до того момента, как вы нажмете кнопку «Подтвердить получение» и пройдет 15 дней, находятся у AliExpress. Продавец их получает только потом. Поэтому, когда открываете спор и продавец предлагает вам вернуть деньги, будьте аккуратны. Во-первых, они через PayPal это хотят все вернуть, а там большой процент комиссия идет и с вас, и с них. Ну а во-вторых, зачем такие заморочки, когда AliExpress возвращает вам деньги на карту так же, как вы и платили. Подводя итог всему вышесказанному, хочу сказать, что что-то на AliExpress становится все очень грустно. Цены растут, купонов все меньше, да и магазинов, которые вполне способны конкурировать с AliExpress, все больше. Я думаю, что AliExpress, если что-то не поменяет в своей концепции, то, наверное, скоро вымрет. Ну а на сегодня у меня все. Смотрите плейлист «Гид по AliExpress», там я очень о многом и подробно рассказывала. Также всех любителей аудиокниг я приглашаю на свой второй канал, где я читаю разные книги, есть также и сказки для детей. А если ролик вам был полезен и интересен, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жмите колокольчик, и вы ничего не пропустите. Приходите ко мне в Инстаграм, если вам что-то непонятно, можно написать мне в директ, и мы с вами пообщаемся и подробно разберем вашу проблему. Ну и, конечно же, всего вам хорошего!